Всем привет! И вы на канале Дарина Сэй. И сегодня я приехала в гости к Николь, и мы будем ее комнату показывать. Первое, мы вошли, видим здесь цветок такой. Потом у нас есть сенсорный этот выключатель. Фонарик. И вон там еще есть. Потом на такой красивый пол. Смотрите, как здесь все красиво, здесь блестяще. Вот здесь такие царские Балкон, да, на балкон идем. Мы на балкон. Ой, открыть еще надо. А как его открывается у тебя? А, поняла. Заходим, всем привет. Во-ху-ху. Это круто. Круто. И перед началом этого классного ролика ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Внизу есть красная кнопочка с словом подписаться под видео. Мы идем обратно. Привет! Круто! А потом мы идем в гардероб. Включаем свет. Заходим! Вау! Как здесь всего много. Всем привет! Вы на канале Дарина Сэй. Здесь такой сейф. Драгоценности. Ника, помаши. Там нету, туда смотри. Что, я пятерку дала? Это что было? Бежим, быстрее отсюда, быстрее. Быстрее, бежим. Быстрее, надо балкон закрыть. Быстрее, надо балкон закрыть. Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Здесь только что было непонятно, что... Диана, быстрее, обувайся, быстрее, побежали. Обувайся. Надо выключать здесь все.